Отже, по Донецьку не думаю, це зараз найбільш цікаве місто. Як повідомляють українські військові в повному там, ну, заблоковане, mm -hmm. фактично то зона навколо Донецька, так ніби відрізана від території так званої ЛНР, там українськими військовими. Але насправді, що зараз відбувається в місті, ми розуміємо, що. По-первых, мы не понимаем, как много людей выехало из места Можешь нам объяснить, какой там уровень заселенности? Ну вот данные, которые мне известны, в Донецке осталось порядка 450 тысяч человек. Десь есть, третина населения. Нет, ну это примерно половина того населения, которое там было. И на самом деле не совсем корректно говорить, что Донецк отрезан от остальной части, да, потому что люди могут свободно выезжать. Мы передвигались абсолютно нормально из Донецка в Мариуполь, там, в других направлениях. То есть там стоит блокпосты, ДНР. И в последнее время, конечно, у молодых людей призывного возраста да, у них стали возникать трудности с выездом, поскольку их боевики отпускать не хотят. Ну, видимо, для того, чтобы использовать их там, на окопах, либо отправить в армию. Такие случаи бывают, но они не настолько массовые. А простому населению можно выехать автобусами, иногда поездами, когда не идут боевые действия. То есть в принципе город в транспортном отношении функционирует. то есть проблем для выезда нет. единственное, что конечно многим людям у многих не получается выехать по разным причинам. Там, у них нет денег, у них остались родственники, которые находятся на лечении там, да, либо. Ну, прокатились не батьки, ходить. там, а тут. Да, ну то есть там куча вопросов. Есть и люди, которые принципиально остаются в Донецке. Вот о них тоже очень важно говорить, потому что они делают все возможное, чтобы вот данный конфликт меньше отразился на мирном населении. Они поставляют еду беженцам, которые находятся в Донецке. Они кормят местное население, которое осталось без денег, и оказалось отрезано от, там, от продуктов, от воды, от газа и так далее. Ну, то есть, есть люди, которые вывозят людей из Донецка. Да? Они просто не могут сами выехать, потому что для них, вот, у них есть миссия да? как-то помогать местным.